Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. 100 доріг, Як не розгубитися в двохмільйонному мегаполісі, як не втратити орієнтири, не розмінятися на щоденній дрібниці і водночас не боятися чогось не встигнути за життя. Сучасність покладає на людину колосальні очікування: уковим психологічним портретом жителя міста 21-го сторіччя є людина, що не має втоми, не виходить з меж позитивного сприйняття дійсності та щохвилини самореалізується. Але такий спосіб життя дорогого вартий. Ми замовчуємо свої почуття та емоції, нехтуємо власними потребами, переживаємо стреси та розчарування і врешті-решт панічно шукаємо розуміння. Як зрозуміти себе? Коли ми розуміємо себе, те, що ми хочемо, що ми любимо, як ми відносимося до інших людей. І для того, щоб зрозуміти себе, іноді люди приходять до психологу, в психотерапевту, дізнатися про себе більше, розв'язатися зі своїми проблемами. Тому що К психологу можно приходить не только тогда, когда уже полностью ты упал и тебе тяжело подняться. В первую очередь это креативность и развитие. В современном городе достаточно много психологов, психотерапевтов, работающих в разных направлениях. И нельзя сказать, что одно направление хуже, другое лучше. Нет, просто каждый ищет свое. Может быть, кому-то не подходит арт-терапия, может кому-то не подходит психоанализ, кому-то хочется поработать с эмоциями. То есть это абсолютно нормально. И чем больше психологов, психотерапевтов, которые работают в различных направлениях, это опять-таки расширение границ и личностный рост, посмотреть на себя со стороны поведения, эмоций, проанализировать свое бессознательное, что на самом деле нам снится или что вообще с нами происходит. Потому что иногда мы этого не можем осознать, ну, в силу того, что мы мало очень знаем о себе. Как наследок, батькищи не понимают собственных потреб, не понимают и своей дитини, И чем дальше, тем больше дистанция между міською дитиною и ее природными потребами. Будущие мамы, будучи беременными, очень ведут очень активную жизнь, они там продолжают работать, строят карьеру, делают ремонт дома. Это с одной стороны, с другой стороны, в медицине к беременности относятся они к приближающимся к болезни. то есть дают огромное количество анализов, не способствует хорошему настроению. состояние стресса отражается на развитии будущего ребенка таким образом. в этот момент формируется фундамент дома который позволит ребенку быть сильным, быть энергетически активным и будет основой для всего домика, который мы построим в последующем развитии. Дальше ребенок рождается, и тут неугомонные родители стараются работать на опережении. То есть вот он родился, вот его уже посадили в ходунки, вот он уже пошел, минуя такой полезный и очень важный этап для развития мозга, как ползание. Некоторые родители считают, что это такое совершенно неважное времяпровождение, поэтому активно стимулируют ребенка к ходьбе. Как только ребенок пошел, его, как правило, стараются отвести в школу раннего развития, поскольку соседский ребенок, он уже умеет читать. Развитие ребенка не соответствует родительским ожиданиям. Оно развитие мозга идет тем путем, которым залож, заложена природа. В этот момент ребенку важно изучать окружающий мир, изучать свое тело, свои возможности, работать, ну, так сказать, над восприятием. А получается, что в угоду родителей он не строит эти стены, которые будут его защищать. Он работает здесь не над правым полушарием мозга а над левым, то есть школы раннего развития у нас что делают? у нас ребенка посадили, ручки сложили и дают ему какие-то совершенно абстрактные с его точки зрения вещи, это буквы, цифры. Неподвижный ребенок, он не обучаем вообще, ему нужно играть, а в игре как раз и сосредоточено то развитие. Это и физическая активность, это и ролевые игры, когда он знакомится с миром взрослых, это и Взаимодействие со сверстниками. Как построить эти коммуникации? Если мы формируем воображение, поддерживаем фантазию ребенка, таким образом мы его развиваем. И дальше у домика ну, должна быть, конечно же, крыша. Крыша, можно ее назвать ⁇ это я должен ⁇ произвольность ребенка, то есть он сам способность регулировать свои процессы. Это и процесс внимания. Родителям очень важно, да, чтобы ребенок был устойчивый, послушный. Но когда слишком тяжелая крыша, да, и слабые стены, и тем более слабый фундамент, домик этот будет неустойчив. У нас будет ребенок, который он может быть очень послушным. Он будет очень легко управляемый, но он будет за счет того, что у него слабый фундамент, он будет часто болеть. То есть эта учеба будет даваться ему достаточно сложно, да, и ну, физиологически он будет страдать. Никакому родителю не хочется, чтобы ребенок их был умным, но больным. Прежде всего, когда спрашиваешь родителей, каким вы хотите, чтобы вырос ребенок, они говорят здоровым. Да, хотите, чтобы он был здоровым, но вместе с тем, чтобы э -э, шлепать по лужам, э -э, играть в песочнице. Он сидит за английским. Современные дети, они не умеют завязывать шнурки, они не знают, как пахнет мята, они не отличают пение сороки от э -э, чириканья воробья. Но зато они играют в кубики зайцева. Естественно, развитие, которое возложила природа, никто не отменял. Мы не сформируем логику у трехлетнего ребенка, но мы потеряем то время, которое было отведено на развитие фантазии, на развитие воображения и на физическое развитие счастливого ребенка вообще. На жаль, на пострадянському просторі взаєморозуміння не завжди було найпершою цінністю І ще зберігається стереотип, що людина сама власноруч і мовчки має поратись зі своїми проблемами. І звернення до психолога – це ніби слабкість та визнання власної неповноцінності. Нормальному чоловіку час від часу потрібна психологічна допомога, це норма. Але якщо ми отримуємо якусь травму, ми обов'язково звертаємося до врачу. Ну, допустимо, травма глаза – ми йдемо до окулісту, травма зуба, ми йдемо до стоматологу. Ми це розуміємо вже зараз. Замість кваліфікованої підтримки ми вливаємо в себе заспокійливе, ковтаємо снодійне, без міри палимо та заливаємо свої почуття алкоголем, бо є така думка, що найкращий психолог, ніби подруга з пляшкою віскі. Але епізодичні розваги не додають розуміння, а проблеми приймають хронічний характер. Люди дуже часто не знають що вони можуть звернутися в свою районну поліклініку, поінтересуватися, є них психолог. В зависимости от направления проблемы есть в родильных домах, в психоневрологических диспансерах работают именно психологи целенаправленные, которые занимаются людьми абсолютно психически здоровыми, но нуждающимися в то или иной момент в поддержке психолога, врачи знают уже сейчас о том, что они могут направлять к психологам, и поэтому часто пользуются этим. Очень много появилось проблем родственники, друзья, родители обращаются с людьми наркологической, алкогольной зависимости, игровой зависимости, также и с заболеваниями соматическими, да, то есть это люди, имеющие какие-то хронические заболевания, и не всегда способность адаптироваться в нашем обществе с, с серьезной какой-то болезнью, жить полноценной жизнью, независимо от того, что есть какое-то хроническое заболевание. Семейные проблемы, конечно, отношения между семьями очень часто вызывают какие-то э, психоэмоциональные нарушения, расстройства, люди потом нуждаются в том, чтобы обратиться к психологу. Ухудшился аппетит, иногда да, то есть ухудшился сон, э, появилась частая раздражительность, иногда неспособность сосредоточиться на своей работе. Возможно, этого никогда не было до, но э, стоит, возможно, обратить внимание и э, поинтересоваться, да. У специалиста, у психолога это просто от усталости. А возможно, очень часто психологические проблемы имеют очень клиническую картину. То есть абсолютно объективное да, расстройство сна, аппетита, ну и раздражительность, то, что я сказала. Да. То есть это не всегда связано с абсолютно объективными там, проблемами со здоровьем. Да. Это очень часто психологические проблемы самыми тяжелыми случаями для психолога э, в работе со своими клиентами, это, конечно, работа с потерей близких. И с этими проблемами, конечно, лучше не оставаться один на один, а то стоит все-таки поискать человека, который может, психолог, который сможет помочь человеку пережить смерть близкого. Але найбільше ми потребуємо розуміння, допомоги та підтримки в критичних ситуаціях, Коли проблеми поєднані з браком коштів, наркотична чи ігрова залежність, насилля в родині, втрата близьких людей чи тяжка хвороба, анонімність звернень, швидкість та компетентність переваги телефону довіри. Іноді кажеться, що по телефону ну не помочь за період времени, какої та определенної чоловіку настолько, щоб йому стало лучше повністю лучше. Но, тем не менее, люди звонят еще раз и еще раз. И если есть возможность, мы направляем людей к очным психологам. То есть не только по телефону доверия, как мы здесь консультируем, но и направляем в наши центры к психологам, в системе центров социальных служб, в которой я работаю, в которой трудится очень много наших коллег. Есть немало психологов с хорошим образованием, которые способны оказывать на достойном уровне консультационные услуги для тех людей, которые в этом нуждаются. Кто к нам обращается? Я могу сказать, что в основном обращается молодежь или же люди, которые причастны к молодежи, то есть это их родители. Конечно же, к психологу не обращаются, как правило, по хорошему поводу. Некоторые даже не знают, зачем звонить, потому что не имеют четкого представления, кто же такой психолог и о чем можно с ним поговорить. Вот бывает первый звонок, человек говорит, здравствуйте, вы психолог, и такая пауза, когда говоришь, да, что правда, вы сможете со мной поговорить, и просто так, и бесплатно. То есть масса таких вопросов, которые ну, люди действительно не привыкли, потому что бесплатные услуги. Проблемы бывают очень разные. Проблемы бывают настолько щемящие, настолько болящие такие. Но, тем не менее, люди звонят еще раз и еще раз. И если есть возможность, мы направляем людей к очным психологам, то есть не только по телефону доверия, как мы здесь консультируем. Ну и я направляю в наши центры к психологам, где люди имеют возможность не только получить консультацию один раз, два раза, но и приходить на какие-то мероприятия. Это могут быть тренинги. Я сама веду психологический тренинг здесь. Я приглашаю людей из телефона доверия, которые звонят, и те люди, которые нуждаются в этом. Ну, в основном, выбираю людей одного возраста определенного и с похожей проблематикой. И мы решаем уже в группе какие-то проблемы, которые возникают у людей. В каждом районе есть Центр социальных служб, и мы направляем туда. Если же наши центры не справляются, у нас есть такие клиенты, с которыми трудно справляться на местах, они требуют повышенного внимания, какого-то э, углубленного отношения. Тогда уже направляют к нам, когда какие-то вопросы нерешаемые Мне вспоминается беседа с женщиной по телефону. Человек обратился с тем, что она потеряла ребенка. У нее погиб восьмилетний ребенок, который болел раком. Болел раком три года, она прошла все эти круги ада, и вот через полгода, когда не стала ребенком, муж ее выставил за дверь. Он сказал, что она жила в семье мужа с его родителями, так как ребенка нет, у нас теперь ничего не связывает. И вот женщина вышла на улицу, ну как бы пришла к своим знакомым и на утро позвонила, говорит, мне не хочется жить, то есть мало того, что я потеряла ребенка, я еще и как бы перестала верить вообще людям. То есть оказалось, что ну, просто я не нужна в этой семье, и я жила три года вопросами сына, заботами сына, болью сына. А теперь, когда сына не стало, то есть получается мне нечем жить и неком вообще заботиться. Здесь важна поддержка, внимание, желание просто поучаствовать в чьей-то судьбе. То есть и в основном и люди звонящие сюда, они не требуют каких-то сверхъестественных советов. В основном это слушание, это умение слышать человека, не просто слушать и а слышать и понять, о чем он тебе говорит и быть внимательным к его словам. Вот. Если ты можешь помочь, то помочь в эту минуту. если нет, то найти телефон, который поможет этому человеку. В последнее время к нам стали поступать звонки, и я думаю, это правильно на тему насилия в семье. Почему? Потому что раньше считалось неприличным женщине объявлять о том, что дома ее избивают. Ну, как-то это была домашняя проблема. Но чем больше реклама на телевидении в том, что вот не терпите, ждите, не ждите, когда это все закончится чем-то, стали звонить женщины. И стали звонить дети. Вот, кстати, стали звонить соседи, которые слышат, что где-то вот рядом, допустим, в семье происходит, ну, скажем, насилие. У ребенка постоянно конфликты, до него кричат, и ребенок, допустим, соседка звонила, хочет выброситься из окна. Вот она приходила ко мне, девочка, говорит, я у вас прыгну сейчас с окна. Вот. И соседка говорит, она, конечно, не прыгнула, у меня я ее остановила, может, она совсем бы не прыгнула. Но то, что уже дома такие неприятности, и я считаю, что если кто-то из людей сталкивается с проблемой насилия в семье, если кто-то видит, что кто-то рядышком страдает от этой Проблемы. Я думаю, что есть смысл звонить, тем более сейчас в последнее время немало служб, которые занимаются этими вопросами.